Почему в ее инстаграме тебя нет? Ты хотя бы догадываешься? Потому что ты не тот, кем хвастаются. Ты тот, кем пользуются. Инстаграм — это витрина. Туда выкладывают то, чем гордятся. А тебя туда не выкладывают. Почему? Ну ты себе хоть раз задавал этот вопрос. Ну почему? Потому что ты удобный, но не ценный. Да чё сегодня так жарко-то, а? Ты не в ее перспективе. Она все равно хочет другого. Если тебя прячут, значит тобой не гордятся. Да хрен с ним вообще. Будь собой. Будь свободен внутри. Не парься от всего вот такого мелкого. И когда ты будешь уважать себя, и когда ты будешь свободным быть от обстоятельств, сами все к тебе полезут, сами будут тебя домогаться. Все нормально будет. Оп, оп, оп. Да что так жарко сегодня, а?